шарфа я кладу на середину полу, да? Угу. И потом, смотри, вот так вот, как будто бы я хочу завернуть конфетку в фантик. Угу. То есть поясница и опа. Ну, все получается чуть не до колена у нас. И я, смотрите, я еще могу немножко качаться. Она это тоже чувствует. Это кружочки наши. Офигеть, такие движения, грубо говоря, не очень, у нее таз не сильно ходит, а ощущения внутри были, оно как будто бы тебя там раскачивает. Лен, ты как?